Всем привет, друзья! Вы на канале Na'Vi Brawl Stars, и сегодня у нас долгожданное интервью с игроками команды, и я советую досмотреть это видео до конца, поскольку они расскажут небольшой секретик о своих планах на будущее, а еще в конце мы будем разыгрывать призы, которые вы можете выиграть за свою креативность. Собирай команду. Бери оружие. Приготовься к бою. Играй бесплатно на ПК и мобильном. Raid Shadow Legends. Ну что, привет, ребят! Наше последнее видео выходило где-то месяц назад, по-моему, поэтому за этот месяц произошло куча всего, куча событий, и было бы классно их сегодня обсудить. И начнем давайте по порядку. Вот с первого события начала этого августа — это квалификация Brawl Masters. Вы выиграли 3 матча подряд. Скажите, насколько вам было легко вот в начале? Как вы оцениваете? Все матчи были сложные, скажу так. Потому что там же были все, типа, команды топа Европы. Все матчи были очень сложные. Расскажите, как вы оцениваете вообще подготовку своих соперников, вот, которые были на квалификации Brawl Masters? Я думаю, тут опыт сказывается, типа, все знают, что юзать примерно. Иногда видоизменяют в зависимости от банов, но как бы здесь по классике это просто делаешь то, что ты умеешь и знаешь, а там уже от ситуации как пойдет. Ну, безусловно, они каждый день играют и ко всему готовятся, но я думаю, вряд ли вот именно к этому отбору они прям плотно потели, они просто выполняют свою работу ежедневно, каждый день. То есть вы можете просто сказать, что они сильные соперники, и просто это по факту как, не знаю, везение, типа, что первые 3 выиграли, последние отдали? Ну, не сказать, что везение, мы там тоже люто потели, это наше старание, можно сказать. А так, да, это один из самых конкурентных регионов, и несмотря на то, что у нас на чемпионате мира свои правила, у нас своя локалка, где мы отбираемся, мы все равно часть Европы, и мы конкурируем с самыми жесткими в мире. Прикольно. А как вот на вас сказался вообще, или сказался ли как-то результат этого матча, что вы, ну, типа, не матча, а самого турнира, что вы не прошли квалификацию? Или вам не особо... Скорее, наша традиция нарушилась. Да, вот это, наверное, самое обидное. Да, мы в этом турнире, типа, было 2 таких же турнира других сезонов. Мы на последнем отборе Лосчен занимали 1 место, и потом 2 в плей-офф. А в этом... А смогли как-то после анализа, там, не знаю, что-то улучшить, почерпнуть, может, какие-то фишки для себя из игры соперников? Там скорее просто как было пару ошибок глупых. Вот мы поэтому Просто на моменте, можно сказать, да, вот чисто момент один какой-то зарешал, все. То есть, по факту, вам даже ничего не нужно менять потом как-то в своей тактике игры, это такие мелочи, да? Да, я думаю, просто нужно быть готовым к вот изменениям, которые часто касаются баланса, к хитростям, которые придумывают соперники. Есть тема, когда ты... Первое, что подготовить должен, это ты должен понимать примерно, что они будут юзать, и исходя из этого, стараясь предугадать это, потому что ты можешь предполагать, но не факт, что это выйдет. И исходя из этого, ты должен уже выбирать свои сильные стороны, чтобы задавить их. Вот. И это, как много раз уже говорили, камень, ножницы, бумага. Ты не знаешь, что будет дальше. Да, я же говорю, это везение. Ну да, даже большей может, степени. отчасти. Хорошо. И дальше вы выиграли августовский ежемесячный финал. Это похвально. И в целом вы ежемесячные финалы в последнее время как-то очень хорошо проходите. Можно сказать, что вы как-то сыгрались, стали лучше себя показывать, потому что больше опыта стало совместной игры? Ну, скорее всего, да. Да, вы возможно. замечаете? Клубом сыгрались. Вот, получилось выиграть. Расскажи, что думаешь. Да, я согласен, в принципе. Ну, много тренировались. Как раз по-моему, за день до турика очень хороший скрим сыграли и попробовали пару новых пиков, и они отлично зашли, в принципе. Да, а у нас была подготовка, иногда была подготовка на скрытых местах, чтобы никто не знал, что мы готовим и так далее. Плюс ко всему это было против очень сильных ребят. Там самый первый раунд был самый жесткий и самый важный для нас в этом году. И поэтому мы вот именно просто к этим 3 картам готовились. Мы не готовились к остальным соперникам, а к полуфиналу, к финалу. Наш глоток воздуха был вот именно четвертьфинал. И вот мы просто эти 3 карты в них жили. Так, а каким соперникам вы больше всего готовились? Это Genius Jin, да. Наши основные соперники, которые пытались нас нагнать. И так вышло, что мы с ними попались, так сказать, в режиме все или ничего. Либо мы разорвем этот отрыв, либо мы потеряем преимущество. Да, я просто помню, что в прошлом интервью спрашивала, что 2 Титанс, по-моему, вы отдали им матч. И вот скажите, в этот раз было легче Genius Gen выиграть? Последний раз, да, прям даже легко.
Ну да, это если сентябрь. А если август говорить, они тоже очень плотно готовились, и у них были заготовки. Мы победили 2-1, а в горячей зоне тоже очень тяжело было. То есть я бы не сказал, что было легко, потому что каждый понимал, что все, это решающая баталия. Но если брать Трово, у нас не было такой колоссальной подготовки к этому турниру, мы просто отыграли его и все. А здесь мы прям вот этими картами жили и выстраивали тактики, мы пытались решить, что мы будем против них банить, что будем против них брать. То есть тут была доскональная подготовка. А сейчас сколько времени в день вы тренируетесь? 53, наверное. Да, мы стараемся играть минимум 2 скрима каждый день. А скримы по-разному бывает, иногда быстро идет, иногда бывает чуть подольше. Плюс ко всему, глобал играем вместе, что-то еще собираемся. Я думаю, вот после 2 поражений, которые у нас были, еще первое мы только пытались прийти в Нави, а второе мы уже в Нави были. Вот эти 2 поражения нам многое, так сказать, в жизни перевернули, и мы все многое осознали, что надо делать, что не так делали, а что надо поменять. И вот основное это количество времени, проведенного вместе. Я думаю, это тоже важный фактор, который показывает сейчас успехи в нашей локалке против СНГ команд, но понимаю, что против Европы надо еще больше вместе играть. Ну да, по факту ваш негативный опыт даже самый полезный оказался. А вот, Куб, мне тоже интересно, ты замечаешь, ты как самый последний человек, который пришел в команду, замечаешь прогресс и вот вашей команды, и в чем конкретно? Конечно, замечаю. Мы стали, точнее, лучше отыгрывать против европейских команд и просто побольше выигрышных мест занимаем. А расскажите, вы общаетесь с ребятами из других команд, соперников? Или у вас такие, наоборот, более напряженные Нет, конечно, отношения с ними? общаемся со всеми. Играем вместе. Да. Возможно, когда это, так сказать, какая-то типа школьная драка, и после нее ты уже так остыл, и можно сказать, что сейчас со всеми прям отлично общаемся. До этого были какие-то споры, моменты, но сейчас со всеми отлично. Супер. Так, и сентябрьский финал вы же тоже выиграли и прошли на чемпионат мира. Мои поздравления. Спасибо. Скажите, вы же в первый раз на нем будете играть или уже играли чемпионат мира когда-то? Нет, первый раз. Первый раз. И какие ощущения? Может, как-то предстоящего? нервно вот это все, там, перелет, вот это все. Игра на сцене, это тоже, очень же. Я думаю, можно было это спросить после уже чемпионата, мы бы точно сказали, а так, безусловно, понимаем, что это будет что-то важное, что-то грандиозное, потому что СНГ регион впервые в отдельном виде появился на чемпионате. До этого мы всегда пытались отбираться против Европы, но слотов слишком мало было, конкурентов команд слишком много, вообще шансов не давали. И как бы вот сейчас есть шанс показать, что наша локалка одна из недооцененных. Блин, это очень прикольно. Ну, короче, вы будете нервничать чуть больше, да, чем обычно перед даже... По-любому. А вы, кстати, мне интересно, вы используете такие накладки на пальцы? Я у пабгеров видела. Нет, меня. Не. Ну, у них, мне наверное, руки интересно. потеют, тут не так сильно. Да, потеют. вот мне интересно как раз, Там же когда люди... 4 пальцами играют, 5, не знаю сколько. Ну, короче, много. Мгм. Вся рука есть. Кстати, Мама, я видела, что ты у себя на канале назвал сентябрьский финал как самый сложный финал. Это правда так было или какое-то байтовое название? Я хотел сказать этим названием, что это важный финал был, потому что после него уже был анонс. Но все же он не был сложнее и важнее, чем предыдущий. Потому что если бы даже мы в сентябре, вот не дай бог, конечно, проиграли бы сразу и стали бы топ-8, чтобы попасть на гранд-финал, нам вот в октябрь нужно было бы просто отобраться и тоже стать топ-8. Но, понятное дело, у нас на октябрь тоже другой настрой. Никаких топ-8, никаких топ-5. Но сам факт, что решал именно августский. После того, как мы выиграли в августе, все, по поинтам нас уже никто бы не догнал. И поэтому, да, сентябрь был важен, потому что был анонс. Там директор Brawl Stars Фрэнк, самое главное, он делал пост, там говорил, как вы думаете, будет ли сегодня типа результат и так далее. То есть, безусловно, был важный месяц, но не важнее, чем август. Блин, очень прикольно. Ну, а для вас это вообще стало неожиданностью, что вы прошли на чемпионат мира? Или вы, в принципе, догадывались, что уже там пачка? Вы думали, наконец-то, типа, отдельный регион, на чем поедем? И сейчас вы играете QSV Cup, правильно? Да, сегодня будет матч еще один. Да, через 3 часа, я помню, второй матч. Первый матч вам легко дался? Ну, первый режим мы как-то недооценили, скорее, противников. Первые 2 режима проиграли, точнее, потом собрались и 3 режима подряд забрали и выиграли 3-2. А какие у вас вообще ожидания по этому турниру? Ну, мы сейчас во 2-м дивизионе играем, поэтому, думаю, мы сможем
Ну, по крайней мере, постараемся. Я больше чем уверен, что мы первое место займем и пойдем в первый дивизион. Но интересный факт, что мы когда успели залететь в последний вагон второго дивизиона, они из правил исключили все команды СНГ, потому что жалобы были на задержки, но всякие моменты там спорные есть. Но суть в том, что мы единственная команда, которая там находимся из СНГ и которая может там присутствовать. Если мы забираем топ-1 во втором дивизионе, мы отправляемся в первый, играем там. Если не пойдет, нас возвращают во второй дивизион. Если там показываем, то остаемся там. Но сам факт, что туда больше никто не сможет попасть, вот тупо правило. А нас не кикнули, потому что мы, отобрались до этих правил, поэтому мы в теме. Блин, это очень жестко. Тупо удача. А скажите, вообще, и есть СНГ команды, которые вы считаете, что сильнее, чем вы, или нет? Нет. Нет. Ну и все. Ну, значит, правильно, что вы играете, остальные нет. Хорошо, еще хотела спросить, вот вы в последнее время много выигрываете, много призовых получаете, и вот успели вы приобрести на них что-то особенное, или куда-то вообще, куда вы тратите деньги призовые? Вкладываю себе, хочу купить iPad новый и потом просто на будущее откладывать, может, что-то большое, крупное куплю. Я просто на комп коплю. Хочу комп купить. И все. Чтобы во что играть на компе? Чтобы стримить и YouTube вести. А ты, Петь? Да, по мне так. Я большую часть откладываю, вообще не трогаю, вот начиная со всех почти самого первого финала. Ну, я пока точно не решил, на что это будет потрачено. Но посмотрим. Ну, короче, когда. да, вы экономите, не шикуете, да? Не покупаете там какие-то брендовые шмотки, нет? Не. Да, и я думала, что сегодня, в принципе, можно приоткрыть такую небольшую тайну того, что вы тоже скоро приедете к нам на буткемп. Ждем этого события очень. Уже известна дата, когда вы приедете, и от чего это вообще будет зависеть? Ну, это, скорее всего, будет перед финалом, самым последним. Да, это получается 25-го, 28-го гранд-финал. И в теории вот перед ним мы должны потренироваться у вас в гостях и либо остаться у вас играть, либо поехать туда. Типа вот примерно что-то такой набросок, но он пока не утвержден. Есть такой вариант, что вся команда остается у себя дома и играет из дома из-за коронавируса. То команда может решить, ехать или не ехать. Но в целом вы бы хотели, да, приехать? Да, безусловно. Там многие команды уже изъявили желание, и было бы интересно со всеми с ними увидеться. Это супер крутые друзья наши, кто-то там такие небольшие приколисты в интернете, так что всех их хотелось бы увидеть. А как вы вообще часто путешествуете сейчас? Ну или раньше? Сейчас вообще, да, карантинный такой период. Да, сейчас из-за короны так не путешествую вообще. Да. У меня тут Польша рядом. Раньше я ездил и из Польши куда хочешь по Европе, можно хоть на своей поехать в машине. Но сейчас тяжело, даже просто визу не дадут. Либо ты как по работе едешь, либо, короче, Ладно, и финальная грустная тема, которую хочется затронуть, но как бы она важная. Это новость, это уход Богдана. И дайте просто немного комментариев по этому поводу. Это скорее произошло из-за того, что Богдан не ответственный человек. Печально, да, печально, что так сложилось, но, блин, эмоции в какой-то момент взяли вверх у Богдана, и, это была сильная ошибка. Я всегда, знал, для себя лично я знал, что язык враг мой, и всегда следил за вещами, что я говорю, что делаю, потому что это важная тема, но очень жаль, что все вот именно вот так. В общем, для вас стало такой же неожиданностью, в принципе, как и для всех, да? Да. Окей, а что у вас поменялось в распределении ролей в команде? То есть до этого вы меняли как бы и Богдана, и Куба, верно? В зависимости... Я там менялся тоже, да. Угу. А сейчас как? А сейчас не меняемся. Не, сейчас, да, непонятно. Имею в виду, что были же, например, герои, на которых Богдан играл лучше остальных, верно? Ну вот на самом деле и бравлеры Куба и Богдана, они похожи. Вот Богдан тащит на одном, и Куб на этом же умеет играть. И вот вместо Богдана сейчас, наверное, Куб будет на них играть. Так, например, на Максе там. Хорошо, и финальный вопрос, который я немножко украла. В чем сила, ребят? Сила в длительном сне. Вот, это хороший ответ, кстати. Я бы тоже чей-то ответ украл, и сказал бы, что дисциплина и упорство бьет любой класс. Это не мои слова, а очень популярного известного человека. И я с этой темой согласен, что если человек пахает, если человек будет упорно стараться, то можно перебить любой класс. Вы пахаете, упорно стараетесь? Безусловно.
Супер. Все, и на этой прекрасной ноте мы заканчиваем наше замечательное интервью. И у нас есть еще небольшой конкурс, где вы можете выиграть именную джерси. И сейчас Петя вам расскажет правила конкурса. Короче, ребят, условия таковы. Если вы хотите получить в подарок крутую именную майку джерси от Нави, это вообще бомбовый подарок, ну вот что-то типа вот такой пушки, то вам в комментариях нужно написать рубрика для нас, когда мы будем на буткемпе, чтобы вы придумали, что же нам заснять, какие-то челленджи, задания. Я думаю, в интернете вы много всего видели, и что-то из этого напишите. Самое интересное, самое оригинальное, универсальное задание получит подарок от Нави, так что дерзайте. Обязательно подписывайтесь на канал, потому что здесь будет много интересного, и ставьте лайк. В общем, всем удачи и всем пока!